В одном селе жил старик по имени Исхак, и было у него 3 сына. Старшего звали Хаджибекир, среднего – Мхаммад, младшего – Сальман. Исхак каждую весну засевал поле просом, но когда урожай созревал, и отец с сыновьями говорили: «Завтра или послезавтра можно начинать жать проса». Кто-то ночью начисто поедал урожай. Наутро отец и сыновья находили на поле только стерню. Исхак не знал, кто поедал его проса. На следующий год, когда проса созрела, Исхак позвал старшего сына и сказал: «Хаджибекир, этой ночью посторожи поле, иначе опять останемся без урожая. Завтра начнем жать». Хаджибекир пошел в поле, ходил вокруг проса, устал, прилег отдохнуть и не заметил, как заснул. Проснулся утром, а проса нет, его кто-то поел ночью. На следующий год сторожить поле пошел Мхаммад. Он тоже, как и Хаджибекир, заснул, и опять проса кто-то съел. На 3-й год Сальман, с которым никто не считался, попросил отца: «Отец, когда посеет проса, пошли меня сторожить поле». Исхак, услышав слова сына, рассмеялся: «Несчастный, ты боишься даже тогда, когда спишь у ног своей матери. Куда тебе сторожить поле?» Когда проса поспела, Исхак подумал: пусть Салман идет сторожить поле, он, правда, ничего не сможет сделать, и в этом году пропадет опять урожай. Но успокою сердце несчастного сына, уважу его просьбу. Исхак позвал Сальмана и сказал: «Сальман, иди охранять наше поле, будь мужчиной, ничего не бойся». Сальман обрадовался и сказал: «Я уже мужчина». Он взял аркан из конских волос и отправился в поле, спрятался на краю поля и стал ждать. В полночь раздался топот копыт. Сальман осторожно выглянул из укрытия. К полю шел табун во главе с прекрасным пегим жеребцом. Дошел табун до поля. Лошади выстроились в ряд. Жеребец сказал: «Сейчас съедим все проса, чтобы земля стала совсем голой, а то в прошлые годы после нас оставалась стерня». Сальман все это слышал. Он сидел не шевелясь, крепко держа в руках волосяной аркан. Жеребец вновь заговорил. Он сказал табуну: «Подождите немного, а я пойду погляжу, нет ли у кого у поля». Жеребец пошел в ту сторону, где сидел Сальман. Когда лошадь приблизилась к нему, Сальман набросил ей на шею аркан. Жеребец рванулся в сторону, встал на дыбы, перевернулся на спину, но Сальман не выпустил веревку из рук. Когда аркан стал душить жеребца, он взмолился: «Я не встречал человека, который смог бы меня одолеть. Ты одолел меня, сдаюсь, но отпусти меня. За это я дам тебе 3 прекрасных лошадей, и проса ваша больше не станем поедать. Вырви из моей гривны волосок. Когда я тебе понадоблюсь, подержи волосок над огнем, и я примчусь к тебе, где бы ты ни был». «Ладно», — сказал Сальман, вырвал из гривы волосок и отпустил жеребца. Взял обещанных лошадей и вернулся домой. Исхак обрадовался, убрал урожай. С тех пор никто не поедал его проса. Время шло. Князь одного из аулов послал своих людей по селам покупать лошадей. Покупатели попали в аул, где жил Сальман. Когда они увидели лошадей Сальмана, у них глаза загорелись.
Они сказали: «Продай нам своих лошадей, называй, любую цену дадим». Покупатели дали Сальману столько денег, сколько он запросил, забрали лошадей и уехали к себе. Князь, увидев лошадей, спросил у своих людей: «Где вы купили таких лошадей?» «У Сальмана», — сказали люди. «А где он живет?» — спросил князь. «В таком-то ауле», — ответили люди. Князь написал Сальману письмо: «Как только получишь это письмо, немедленно явись ко мне». Вызвал своих людей, вручил им бумагу и отправил к Сальману. Что Сальману было делать? Как только ему вручили письмо, он отправился в путь, взяв еду на дорогу. В пути Сальман вспомнил о волоске из гривы, вытащил его, зажег спичку, подержал волосок над пламенем. Жеребец тотчас примчался и сказал: «Садись на меня». Тот жеребец был Алыпом. Он вихрем помчал Сальмана. Мчась на жеребце, Сальман увидел впереди на дороге что-то такое, отчего вокруг было светло. «Подниму-ка я это», — подумал Сальман, но Алып сказал: «То, что блестит, это перо из крыла орла. Если даже оно тебе не нравится, не подымай его». Сальман не послушал коня, доскакал до пера, поднял его и вставил в газерницу. Перо сразу осветило все вокруг. С пером в козырнице Сальман явился князю. Сальман спешил, поставил жеребца в конюшню и вошел к князю. Он стал гостем князя. Люди увидели, как у Сальмана перо все освещало вокруг, и сказали своему владыке: «Перо у Сальмана должно принадлежать тебе, ибо ты его более достоин, чем он. Если Сальман на самом деле любит тебя, почему бы ему не подарить перо тебе?» Князь тут же позвал Сальмана и сказал: «Вот это перо, которое у тебя на груди, отдай мне». Сальман, ни слова не говоря, отдал перо князю. Но князь на этом не успокоился. Люди опять сказали князю: «Если Сальман на самом деле любит тебя и уважает, почему не подарит тебе орла, перо которого принес сюда?» Князь точно призвал Сальмана к себе и сказал: «То перо, что ты мне подарил, не так весомо. Найди мне того орла, который уронил это перо». Когда Сальман услышал слова князя, он не нашелся, что ответить, схватился за голову и вернулся к своему и слетятся. Но есть не начнут, пока не прилетит орел. Он их вожак. Когда орел будет летать, вокруг станет светло, он поднимет большой шум. Ты спрячься в яме. Когда орел прилетит, схвати его, быстро беги ко мне и садись на меня. Когда птицы увидят, что ты поймал орла, они станут бить тебя крыльями, кусать, но ты не выпускай орла. Так сказал жеребец. Сальман обрадовался, пошел к князю и сказал ему все, что посоветовал Алып. Князь приказал своим людям исполнить все, о чем попросил Сальман. Сальман сел на своего Алыпа и отправился в путь. Доехав до развилки 7 дорог, он спрятал коня, рассыпал зерно, сам сел в яму и стал ждать орла. Вдруг раздался сильный шум. Сальман посмотрел туда и видит, летит какая-то птица, сотрясая небо и землю. Это был орел. Как только он сел на землю, птицы, которые прилетели раньше, стали клевать зерном. Сальман выскочил из ямы, схватил орла и ринулся к коню.
Когда птицы увидели это, они полетели за ним. Но Сальман не выпустил орла из рук, добежал-таки до коня, сел на него и поскакал к князю. Привез Сальман орла к князю. Сальман поставил коня в конюшню, вошел к князю и отдал ему орла. Когда княжеские придворные увидели, что Сальман привез орла, они приуныли. Не вышло то, что они задумали. Затем пошли к князю и сказали: «В такой-то большой реке обитает баран. Если Сальман на самом деле любит тебя и уважает, пусть он принесет тебе кончик курдюка этого барана. Этот кончик из золота. Почему бы Сальману не принести его тебе?» Как только князь услышал это, он призвал к себе Сальмана и сказал ему: «В такой-то реке водится баран, привези мне кончик его курдюка». Что мог сказать Сальман? Он вернулся к коню, и когда жеребец спросил его, что случилось, Сальман рассказал ему обо всем. «Это не беда», — сказал конь. «Тот баран никогда в жизни не ел соли. В полдень он выходит из воды в поисках соли. Мы рассыплем соль в том месте, где баран выходит из воды. Баран, наевшись соли, станет пить воду. Тогда не зевай, выхвати из ножен свой кинжал, отсеки кончик его курдюка и быстро вскочи мне на спину. Если замешкаешься, и баран успеет повернуться к нам головой, это будет моя и твоя смерть. Раз такое дело, скажи князю: дай мне 12 пудов сели, и я принесу тебе кончик курдюка». «Дай мне 12 пудов соли, и я принесу тебе кончик курдюка». Сальман не успел открыть рот, как князь сразу же дал соли. Погрузил Сальман соль на коня, сам сел на него и приехал к воде. Сальман рассыпал везде соль, приготовил кинжал и спрятался за камнем. Когда настало время, баран вышел из воды, набросился на соль, наелся досыта, подошел к воде и стал пить. Сальман выскочил из-за камня, отсек кончик курдюка, тут же вскочил на коня и поскакал домой. Сальман вошел к князю и отдал ему кончик курдюка. И там не пропал, огорчились придворные. Они пошли к князю и сказали ему: «Если Сальман на самом деле мужествен, пусть отправляется туда, где между двумя морями в зарослях сука ощенилась 2 щенками и принесет тебе 1 щенка». Князь призвал к себе Сальмана и приказал ему привести щенка. Опечаленный Сальман явился к своему коню. Жеребец сказал ему: «Пойди к князю и возьми у него 12 аршин белой и 12 аршин черной ткани. Когда мы дойдем до зарослей кустарников, спрячь меня где-нибудь. Потом скажи: это тебе рубаха, а это тебе штаны, и накинь куски ткани на кусты. Затем пройди по ним, как по мосту, схвати 1 щенка и беги туда, где ты меня спрятал. Дальше мое дело». Сальман пошел к князю, взял ткань, сел на коня и отправился в путь. Когда он доехал до острова, то сделал все так, как научил его конь. Схватил щенка, тут же вскочил на коня и приехал домой. Щенка отдал князю. Придворные, увидев щенка, еще больше испугались. Думали и придумали. Пошли к князю и сказали: «Ты наш хороший, добрый князь, еще не женат. На земле нет девушки, которая годилась бы тебе в жены. Сальман сможет достать тебе достойную жену. Ею может быть только дочь солнца и луны. Она живет в утробе кита, обитающего в море-океане. Пусть Сальман
коли он тебя уважает, привезет тебе дочь солнца и луны». Жадный князь, услышав от дочери солнца и луны, потерял покой. Он приказал позвать Сальмана. Князь сказал Сальману: «В утробе кита, обитающего в море, живет дочь солнца и луны. Привези мне ее. Не привезешь, найдешь смерть». Что оставалось делать Сальману? Схватился он за голову, пришел и сел печально возле жующего зерно коня. Конь обратился к нему: «Отчего ты, Сальман, добрый мужчина, печальный?» Сальман рассказал своему коню все. Тогда конь посоветовал его: «Пойди к князю и возьми у него все, что есть из женской одежды в его лавке. Пусть князь также поставит на берегу моря небольшую лавку». После этого конь сказал: «Дочь солнца и луны придет в лавку. Она с удивлением будет рассматривать все, что там есть. Вот тогда и не зевай. Ворвись в лавку и схвати ее». Каждый полдень кит приплывает к берегу, и дочь солнца и луны выходит из его пасти на берег. Часа 2 она дает ветерку обвивать себя, затем возвращается внутрь кита, и он уплывает в море. Когда кит приплывает, тебе очень захочется спать, но ты не спи. Сальман сказал князю обо всем, что посоветовал ему конь, и князь тут же приказал поставить у моря лавку. Дал Сальману все, что он потребовал. Сальман приехал на берег моря, отпустил коня, пополнил лавку товаром и ждет. Когда настало время девушке выходить, Сальман заснул. Так он засыпал 3 дня. Пришел тогда к нему конь и сказал: «Вырви из моей гривы волосок и положи себе под веко. Как только ты захочешь закрыть глаза, волосок помешает тебе, и ты не заснешь». На другой день Сальман сделал так, как научил его конь. Пока он сидел с волоском в глазу, девушка вышла из кита и вошла в лавку. Она была красива, как и ее имя. Вся светясь, она вошла в лавку, стала рассматривать духи и другие товары. Сальман вбежал в лавку и схватил девушку, посадил на коня и привез к князю. Князь сразу же захотел написать «приданое», но девушка не согласилась. Девушка не захотела выходить замуж за князя и говорит ему: «Пока не привезете мой сундук, который в животе кита, не позволю писать брачное соглашение, а если напишете, то буду недовольна», — сказала она. Князь мигом призвал Сальмана и сказал ему так: «Сейчас же достань ко мне сундук дочери солнца и луны. Не доставишь — голову отсеку». Когда Сальман пришел к своему коню и рассказал ему все, конь сказал: «Это дело нетрудное, если не струсишь. Кит до сих пор лежит с открытой пастью, ждет дочь солнца и луны. Ты залезешь в пасть кита, кит уплывет в море, на другой день он снова приплывет к берегу, тогда бери сундук и выходи из его чрева». Сальман сел на коня и отправился к морю. Приехал. Кит лежит с разинутой пастью. Слез Сальман с коня и говорит: «Всего хорошего», и влез в пасть кита. Как только Сальман влез в кита, тот уплыл в море. На другой день Сальман с сундуком вернулся к князю. Как только Сальман вернулся, князь потребовал: «Сейчас же напишите соглашение о браке». И снова девушка не согласилась. «Солнце мой отец, а луна моя мать. Надо им дать знать, что я выхожу замуж, и взять у них мое золотое кольцо». Нашла она причину отказа. Князь позвал к себе Сальмана и сказал: «Сальман, как хочешь, так и делай,
но ты должен пойти к солнцу и луне и сказать, что их дочь выходит замуж. Возьми ее кольцо и вернись». Что было делать? Сальман вернулся к коню и рассказал ему о новом поручении князя. Конь заговорил: «О, Сальман, я не могу быть тебе в этом полезным, но дать совет могу. Я довезу тебя до берега моря. Там отпусти меня. Над морем висит одна рыба, как мост. Голова на этом берегу, хвост на том. По ней пройти нельзя, но ты сделай все так, как она тебе скажет. Согласись со всем, что скажет рыба, но ответа ей не давай, пока не вернешься из-за моря. Когда перейдешь по рыбе, встретишь воюющих между собой лето и зиму. Согласись и с тем, что они тебе скажут, о чем они попросят. Ответ дашь, когда будешь возвращаться. Что мне делать, когда я тебя... «Не становись между нами», — сказали лето и зима. Сальман рассказал им о своем деле. Тогда они сказали: «Мы пропустим тебя, но только спроси у солнца и луны, сколько нам еще воевать друг с другом». Сальман обещал, и они его пропустили. Шел Сальман и встретил луну, когда солнца не было рядом. Луна сказала: «Куда мне, бедный, тебя деть? Вернется мой муж солнце и убьет тебя». Сальман рассказал Луне о дочери. Луна накормила, напоила его, и когда настало время возвращаться, солнцу спрятала в сундук. Как только солнце вернулось, оно закричало на все небо: «Что за запах я слышу?» Луна сказала: «Никакого запаха нет». Потом Луна рассказала солнцу о дочери и спросила у него: «Если бы ты увидел того, кто видел нашу дочь и принес весть о ней, ты не убил бы его?» «Ох, бедный я, не убил бы. Мне показалось бы, что я увидел свою дочь», — сказала солнце. Тут Луна встала, открыла сундук и выпустила Сальмана. Солнце и Луна обо всем расспросили Сальмана. Он гостил у них неделю. Когда Сальман собрался в обратный путь, он спросил у солнца и луны о том, о чем просили его рыба, лето и зима. Солнце и луна сказали: лето и зима всю жизнь будут воевать друг с другом, а рыба всю жизнь будет висеть мостом. Сальман дошел до лета и зимы. «Пока не скажешь, что ответили солнце и луна, не пропустим тебя», — сказали лето и зима. Сальман поклялся: «Пропустите, скажу». Договорились на этом, и Сальман прошел между летом и зимой, а когда прошел, сказал: «Всю жизнь будете воевать друг с другом», и пошел дальше. Дошел Сальман до рыбы. Рыбе тоже поклялся, что скажет ответ солнца и луны, когда пойдет по ней. Прошел и выполнил свое обещание. Пришел Сальман к своему коню, сел на него, приехал домой, вошел к князю и отдал кольцо. Князь заторопился. «Быстрее пишите соглашение о браке», — сказал он. На это девушка ответила: «Я не говорю, что не люблю князя, но меня родили солнце и луна. Всю жизнь жила я в море. Князь должен искупаться в молоке. Когда он искупается в кипящем молоке, он будет чистым, как я. Тогда можете написать соглашение о браке». Налили молоко в 20-ведерный котел и стали кипятить на огне. Когда сказали придворные: «Купайся, князь», он ответил: «Пусть сначала искупается Сальман, а потом я». Когда Сальмана повели к котлу, девушка вложила свое кольцо в его руку и сказала тихо: «Не показывай кольцо никому».
Когда разденешься, сначала опусти в молоко кольцо, а потом купайся». Сальман сделал все так, как сказала девушка, искупался и вышел. После нее в котел бросился князь и сразу сварился. Как только его ноги показывались на поверхности, люди хлопали в ладоши, радовались и говорили: «Князь забавляется». Поднялась дочь солнца и луны и сказала собравшимся: «Меня привез сюда не князь, а Сальман. С сегодняшнего дня вашим князем будет Сальман, а ваш князь, который думал только о себе, получил по заслугам, он сварился». Сальман и дочь солнца и луны стали жить дружно и счастливо.